Oh, oh, yeah, Боже, ми з Тобою, милістю Божою, вступили в Великий Піст. Перший тиждень Великого Посту, як камертон, налаштовує людину на необхідний духовний лад, щоб відійти від суети і уважніше зосередитись на своєму серці. Великий Пост – це є особливе время, время для того, щоб ми звернули увагу на свою безсмертну душу. Це як би десятина часу від року. Вот. И Пост – это есть духовная лечебница, святые отцы называют его весной духовной. И мы поздравляем даже друг друга с постом, потому что это действительно есть радость для православного христианина, что есть возможность приблизиться и стать ближе к Богу. И после длительных молитвословий, утром и вечернего послужения канона покаянного, первого воскресенье Великого Поста, церковь, Празднует Торжество Православия. Праздник, который установлен еще в IX веке. И установлен он в честь победы над Ересью Иконоборчества. Когда мы читаем историю праздника, то в 787 году был седьмой Вселенский собор. И он установил иконопочитание. Оно не сразу случилось так, что начали все почитать иконы, потому что, если мы даже обратим внимание на историю, то в 7-8 веке нас очень, до нас очень мало дошло икон, потому что иконы все, они были, они уничтожались. Уничтожались вместе с иконами, уничтожались мощи. Вот, и, конечно же, также и пытались в то время вместе с этим и уничтожить веру православную. Вот, потому что не только заключалось вот, именно, чтобы уничтожить иконы. И почему празднуем торжество православия, не только торжество над иконопочитанием, а торжество православия, потому что православие торжествовало. В 843 году на соборе уже в Константинополе, на церковном соборе, было окончательно установлено иконопочитание. Мы поклоняемся Спасителю, Матери Божией и всем святым. И, конечно же, в то время, в тот век богоборчества, вот много было подвижников Христовых, которые не боялись стоять за истину Христову. Из жития святых мы знаем знаменитого Феофана Начертанова. Он с братом своим родным стоял за веру православную и стоял, конечно же, за иконопочитание. И несколько раз император пытался их преклонить на сторону идолопоклонства, чтобы сказать, что икона — это и есть идол. Но братья святые, они остались верными Христу. И уже в очередной раз, когда они отказались от идолопоклонения, то на лице Феофана было вот начертано 12 строк, которые говорили о его заблуждении суеверном. Вот. Впоследствии он дождался момента, когда иконопочитание установилось, вот, и он потом был избран епископом и митрополитом стал, и он действительно был живым примером вот, веры Христова и иконопочитания. Многие ересиархи, вот, еретики, вот, протестанты говорят, что вот, почему вы поклоняетесь иконе, это есть идол, это есть... Вы поклоняетесь дереву и краскам. Вот. Но на самом деле мы поклоняемся не краскам, мы поклоняемся не дереву. Вот мы поклоняемся даже не образу, а мы поклоняемся первообразу. Вот потому что когда мы смотрим на лик Спасителя, на лик Божьей Матери или на лик Святого, то мы поклоняемся тому, кто изображен. Можно привести такой простой пример. Висит фотография мамы на стене или даже которой уже может быть давно нету или на большом расстоянии мы просто когда видим эту фотографию мы же не поклоняемся фотоизображению вот, или бумаге, а мы видим образ своей мамы. Да, вот так вот и икона. Это есть как бы окно, это есть Евангелие для нас. поклоняясь иконам, поклоняемся истинному Богу. Здавалось бы все зразумело, все просто. Людина живе, молиться Богу, вшановує ікони. Але ворог роду людського не дрімає, сіє в серцях сумнів. І ось вже і виникла єрість. В історії було сім вселенських соборів. І на кожному соборі, в звісно, зтверждають якісь догмати о почитанні Бога та почитанні. святых, о почитании икон, устанавливались каноны и правила церкви. Вот. И, конечно же, когда у нас оскудевает любовь, оскудевает вера в Бога, вот, человек начинает что-то искать, вот, как бы новенького. Это не только тогда было. И сегодня мы можем посмотреть, что множество разных течений протестантских, они, конечно же, не почитают иконы. Для православного христианина икона — это есть что-то дорогое, что-то святое, вот, потому что он молится образу Божию поклоняется, и он понимает, что какая чудодейственная сила исходит от первообраза, от иконы. Мы знаем, сколько еще творных икон, сколько есть и икон, от которых люди получают исцеления разные, получают помощь, и все получают они по вере. Вот не из-за того, что они поклоняются дереву и краскам, а из-за того, что они молятся истинному Богу, из-за того, что они молятся всем святым, вот, которые являются для нас вот, как раз Великим духовним приміром, які для нас є наставниками для того, щоб ми жили жизнью благочестивих, Найкращий життєвий шлях це царська дорога, коли людина не вклоняється ані вправо, ані вліво. Проте, щоб так жити, треба Бога розуміти, щоб не уклонятися нам які єрісі, в нас є книга, книг священне Писання, Біблія. Вот, конечно, которую читают и которую эти вот, иногда по-разному истолковывают. Но для нас есть каноны Святой Церкви, для нас есть правила апостольские. Вот, и Церковь этими живет всегда. Она неизменно живет по канонам Церкви. Вот, и почему сам праздник Торжества Православия вот, патриархом Мефодием, в том же 843 году, после установления иконопочитания, был особенный чин еще, торжество православия написанный. Вот, и в, в этим чином как раз и защищается вера православная. Вот, и все те, кто неправильно учат о святых, о Матери Божией, о Спасителе, вот, а о церкви, о а а иконопочитании, вот все они продаются анафеме, то есть отлучение от церкви. Вот, отлучение – это явление, оно может быть временным, то есть оно зависит от того, покается человек когда-то или не покается, вот придет в разум истины или не придет. Поэтому мы должны стоять всегда, конечно же, на страже православия, мы должны стоять, мы жить должны вот той верой своих дедов, Прітків своїх, святих, которые нас навчають, і жити іменно тими канонами і правилами, які написаны от, и на семи Вселенських соборах. Деякі люди, хто не вшановує православні ікони, можуть вказати на Біблію, мов там нічого немає про ікони. Втім, це не так. В священному Писанні очень много місць. в котором рассказывается вот, об образах, вот, и изображениях. Вот, и есть и мы даже возьмем Ветхий Завет, когда народ израильский носил скинию. Вот, в скинии была манна, это образ того, что Господь их питал манной небесной. Вот, и эта манна у них хранилась как напоминание, как святыня в скинии на Крышки завета на скине были изображены херувими. Вот, ангелы Божии были изображены на крышке завета. Вот. В храме Соломоновом также были изображены вот, изображения ангелов. Вот, на стенах цветов были изображения, вот, потому что церковь она и земная, и небесная. Вот, и поэтому изображений очень много. В Новом Завете мы... Знаем, конечно же, из, уже из предания церковного, мы знаем историю про нерукотворный образ, когда один художник пришел по повелению своего хозяина, пришел к Спасителю, чтобы получить его лик, написать его лик, потому что тот был очень болен, вот, и ему хотелось исцелиться. Он верил в то, что он увидит лик Господний и исцелится. Но как художник не пытался, с какой стороны подходил, написать лицо Божие лик у него никак это не получалось потому что лик постоянно менялся вот. и потом уже Христос увидел его благое намерение подозвал к себе вот, и умылся как бы тем полотенцем и осталось изображение на полотенце и тот понес своему хозяину и тот взирая на лик божий вот помолившись он конечно же получил исцеление. Тому в Священном Писанні очень багато є свидетельств о том, що є напоминання нам о том, є образи Божі, які напоминают нам об иконопочитании. святі ікони для православних, як виконця в рай. Ми дивимося на них і відчуваємо Божу благодать, яка зігріває нас і підтримує. Слава Богу за все!